футбольный Днепр вновь во всю грудь вдохнул большим футболом. Так уж сложилась история, что нашего болельщика, привыкшего к матчам топ-уровня, не возбуждало тотальное преимущество СК Днепр-1 ни во второй, ни в первой лиге. За редким исключением в чемпионатах Днепровская Торсида просыпается под соперника. Так было с киевским Динамо в прошлом полуфинале, буквально недавно четвертьфинале с Ворслой, и вот теперь в Днепр вернулся Донецкий Шахтер. Футбол вернулся. Очень приятно, что... Для людей делать такой праздник. Днепря нам этого не хватает, очень не хватает. Давно не было настоящего футбола в Днепропетровске. Мы все надеемся, что Днепр-1 в следующем году выйдет в высшую лигу. И вновь люди будут ходить на стадион, и будет какая-то радость у людей. Стадион сегодня по нынешним футбольным меркам будет заполнен. О чем это может говорить? Люди пришли на зрелище, надеются увидеть борьбу. Я не думаю, что много читал в интернете, что это пришли люди посмотреть наш актер. Нет, это наш город, люди пришли смотреть на Днепр. Конечно, приятно смотреть на свою команду и сравнивать ее с клубом номер один Украины, коим является «Шахтер» полуфиналу готовились, этот матч ждали. Ну и конечно же верили в чудо. И если победа над горняками стала бы сенсацией, то в том, что лидер первой лиги даст бой Гранду, надеялись и рядовые болельщики, и капитан, и специалисты в футбольной медиатусовке. Молодая команда, но, как говорится, уже дерзкая. Второй раз к ряду полуфиналы. Наверняка люди помнят и фартового комментатора. Но опять же вопрос, когда можно ожидать, 2 плюс 2 транслируют, когда можно ожидать возвращения Вячеслава Фридмана в комментаторскую ну, если честно, не очень собираюсь, хотя Игорь Цыган их зовет в эту субботу, по-моему, матч «Динамо Киев Шахтер». Но рядом с ним посижу в Киеве, но так, чтобы взять микрофон, морально не готов. Есть ли сегодня шанс у команды Дмитрия Михаленко удивить футбольную Украину? Чего вы ждете от этого поединка? Потому что, ну, все понимают разные скиллы этих команд. С какими мыслями вы пришли сегодня на футбол? Ну, во-первых, я все-таки ассоциирую, в отличие от некоторых болельщиков Днепра, я эту команду ассоциирую с нашим городом, что это наследие того Днепра, за которое мы все болели. За этой командой будущее. Я даже надеюсь, что когда-нибудь эмблема и цвета будут одни и те же что с предыдущей. Вы сейчас на, на, на себя столько мнений может быть, да, что. Я говорю свое мнение, я надеюсь. Я подчеркнул, вначале я надеюсь. Во-вторых, сегодня полуфинал, в прошлом году 0-4 мы здесь получили. Как бы, но ну, Команда была в прошлом году малоопытнее, здесь немножко другие футболисты. Я надеюсь, дождик сегодня был. Лучше бы, конечно, был снег и град в актерам. Но поле такое, плюс амбиции игроков. Всем лучше надеюсь на какую-то борьбу. Иначе бы я на стадион не пришел. Я не хожу, если я знаю. Ну, результат изначально, понимая, каким он будет. Сереж, за твоей спиной два автобуса, и в одном, и в другом ты в свое время имел возможность много поколесить по Украине. К сожалению, ты сегодня не поможешь команде, и тем не менее, какие чувства вот за полчаса до стартового свистка? Чувство, легкая зависть ребятам, которые будут играть в этой игре, то что полуфинал Кубка с Шахтером, на таком стадионе, плюс ожидается, не знаю, сколько, 20 тысяч болельщиков. Я думаю, что это, это ради чего мы играем в футбол. Безусловно, потеря Кравченко очень большая, потому что именно этот дядька в центре поля, это то, чего будет не хватать. Вот молодой Батагов мне очень понравился предыдущий матч. Назаренко тоже, да, он дает скорость в центре поля. Тоже будет не хватать. Но у шахтера есть свои проблемы. Команда, если хочет выиграть, она должна не, не, не зависеть от одного-двух игроков, должны быть замены им и замены по ходу матча. То есть 16-18 человек должно быть в обоим. Кубковый матч всегда непредсказуемый. И исход может быть какой хочешь. Вот. Мы надеемся, мы болеем за наш клуб, за клуб нашего города. Михаленко сказал, что если мы выиграем, это будет чудо. Если мы не выиграем, то мы обязательно все равно что-то приобретем. И тем не менее, за счет каких качеств Днепр сегодня может, если не обыграть, то удивить футбольную Украину? Ну, команда у нас молодая. За счет, в первую очередь, самоотдачи заряженности на матч молодости вот э, можно идти по примеру аякса молодые двигаются и им э, они не видят авторитетов выходят и навязывают свой футбол вот я считаю за счет этого э, можно можно в кубковом матче достичь э, положительного результата конечно хочется сенсации как и всем нам здесь ну, будет тяжело, могу сказать, но все возможно. Главное не бояться играть, играть свой футбол и чуть-чуть удачи, я думаю, что все может быть. Есть много примеров. Тот же вчерашний пример Аякса, который приезжает в Мадрид, приезжает в Турин аутсайдером, а показывает такой смелый футбол и футбол вознаграждает их. Поэтому, я думаю, что если мы сегодня сыграем смело, постараемся сыграть наш футбол, то футбол нас вознаградит. И футбол в Днепре действительно вознаградил. Нет, Днепр-1 так и не смог протиснуться в финал национального кубка. Но как же эти парни бились перед своим болельщиком? Сколько же сил было отдано в этом противостоянии? С такими командами, как Шахтар, как мы играем, все показывает, до кого нужно стремиться и куда идти дальше. Ну, какое дыхание было сегодня? Второе, третье, четвертое? Э, я думаю, все, мы Непородин практически сразу задумался о сохранности своих ворот. Играть вторым номером команде Дмитрия Михаленко в диковинку, но шахтер есть шахтер. Других вариантов у хозяев поля, откровенно говоря, не было. На четвертой минуте врывался на угол вратарской Исмаили, но Юрчук закрыл ближний угол, таким образом дав время партнерам осмотреться, успокоиться и сбить стартовый навал горняков. Хозяева плотно берут в кольцо свою штрафную, заставляя горняков искать щели с помощью ударов в этом эпизоде выстрел у Тайсона ушел в метре от цели. далее обрезался Батагов. впрочем это был пожалуй единственный эпизод в матче, когда юноша откровенно дал маху, а игре этого парня лестно отзывались в пресс-руме после игры. Ну, во-первых, нужно иметь большую смелость и храбрость, чтобы выпустить этого 17-летнего юношу в стартовом составе против Шахтера. То, что он на поле, это в первую очередь говорит о заслуге тренера. Сегодня Днепр много оборонялся и он провел хороший матч. Впрочем, как и вся ваша команда. Шахтер давил, бил, но как следует не мог приблизиться к воротам Юрчука. Игра в обороне Днепра 1 все чаще заставляла нервничать как игроков, так и наставника гостей. В 35-й минуте попытался пойти вперед и Днепр-1. Впрочем, хозяев тут же едва не наказали за перепасовку и скорость мысли. Тайсон выводил партнера один в один, но самоотверженная игра Логинова разряжает ситуацию на поле. Ну, естественно, чувствуется разница. Мы, в принципе, ставим цели играть с такими командами, можно сказать, каждую неделю. Мы к этой цели идем. И можно сказать, это такая для нас репетиция, в очередной раз увидеть темп игры, куда нам нужно стремиться. Далее вновь в деле Юрчук. И казалось бы, что Исмаили уже видит мяч в сетке. Выросший на пути бразильца Романюк сбивает прицел у вингера Горняков. Фансека явно задумался о чем-то очень важном. Первый тайм хозяева выстояли. Не изменился сценарий матча и во второй 45 минутке. Шахтер рвется вперед и вновь Юрчук страхует партнеров. Ну а на 68-й минуте Валерий попросил замену. Травма все же не дает голкиперу доиграть такой матч до конца. Почувствовал боль в передней мышце бедра, хрустнула, вот поэтому поменяли. Тяжелая игра была, жалко, что пришлось покинуть поле. Понятно, парень расстроен. В бой входит Клещук, и не дав как следует разогреться Андрею, горняки тут же проверяют нервы голкипера на прочность. Для начала Болбат зарядил над крестовиной, после того, как голкипер и начал атаку соперников неточным пасом в центр. В ответ хозяева попытались огрызнуться. Вылазка Днепрян поднимает трибуны с мест, но удар Когута вышел не сильным и, увы, неточным. Мало били поворотом, потому что противник держал нас далеко от ворот, не получалась у нас контр-игра, очень высокий темп для наших игроков, очень хорошее качество контрпрессинга было, ну, не получалось даже выйти в атаку. Первый тайм вообще не, не было ударов по во втором тайме было два, но они не, носили никакой опасности. Это все связано с противником. Не парадин держался как мог. И вот уже Клещук стеной вырастает на пути мяча. И Кулиш выносит мяч с вратарской. Жесть голкипера понять можно. Но, увы, высшие силы не сыграли за хозяев поля. И за пять минут до конца основного времени Шахтер таки забивает. Вышедший на замену Дентиньо замыкает фланговый навес 1-0. Команда билась, боролась и не получала забивать, забить гол. Команда провела отличную игру, что-то не получалось. Я был очень уверен в себе, что я смогу забить тот гол, который поможет команде. И когда я смог забить, конечно же, ты очень радуешься, что ты можешь помочь еще раз. Оборонялись, очень хорошо. Я рахую, просто не повезло, на 86-й минуте пропустили. Трохи обидно, uh, знаете, такие мечи пропускаты Да, девочка, это обидно. Но таков он футбол. Сегодня плачем, завтра смеемся. Хозяева попытались спасти матч, но тут уже не выдержали мышцы у Степаненко. Замена Тараса сбила градус последних минут. И когда Днепр, казалось бы, мог схватить птицу удачи за хвост. Гости провели разящую контратаку и поставили точку в матче. Удар Соломона вышел оплеухой Антонио. И это 0-2. По я сам был, деле, на самом деле я, на... Соломон, на... пробил, но мяч черкнул мне в голову, в голову на... то есть а... мяч ударился я сначала от меня, на... был небольшой отскок и вроде бы гол а... на мне. А... Это гол, конечно же, неожиданный, но он произошел, нужно радоваться. И, слава богу, первый гол как профессионал. И первый гол в футболке Шахтера, это важно. Андрей вышел, в принципе, сделал очень важный сейв после стандарта. А в пропущенных мячах вряд ли есть его вина. Первый гол очень качественный, второй рикошет. Поэтому, мне кажется, ну, если повлияло, то несущественно не думаю, что Валера бы справился с первым мячом. Уступающий Днепор завершал бой в атаке. Удар кузыка головой мог подарить несколько секунд эйфории. Но не в этот раз. Финальный свисток арбитра утопает в скандировании трибун. Молодцы! В першу чергу я хотів би поблагодарити болельщиків Дніпропетровської публіку. Вони прийшли, зробили атмосферу. Ми дали хороші, я вважаю, бой і благодаря нашій підтримці. Сьогодні нас болівальники дуже сильно підтримували. Я дуже вдячний і команда вдячна болівальникам, що вони прийшли. Надіємося, що вони будуть приходити кожну гру, так зважаючи, хто це приїжджає, чи Шахтар, чи, якась, чи команда з першої ліги. Дякую за поддержку. Было очень приятно. Ну, мне кажется, финалист сегодня вполне закономерность того, как складывалась игра. Обидно, что не дотерпели до экстра тайм. Вроде бы перестали создавать моменты команда противника регулярно, я имею в виду. И обидный мяч в конце игры. Я думаю, уже нам тяжело было отыграться и устали, и мало времени было до конца игры. Да, не уступил, но это был прекрасный матч и потрясающая атмосфера, а значит все будет хорошо. В Днепре еще сыграют свой футбол и обязательно придут яркие и громкие победы. Конечно, сегодняшнюю игру прежде всего нужно рассматривать как прежде всего опыт. Для нас все равно основная задача на сезон остается выход в премьер-лигу. И я думаю, эта игра даст нам большой опыт, особенно для молодых игроков, которые никогда не встречались с командой участницей Лиги Чемпионов группового раунда. Поэтому я надеюсь, что эта игра даст нам возможность больше поверить в себя ребятам и понять тот уровень, к которому нужно стремиться. Мы ожидали, что матч будет таким сложным, потому что у вас прекрасно организованная команда. Я очень уважаю тренера Днепра. Видно, что команды, с которыми он работает, умеют играть, играют желанием. Сегодня для вас была особенная игра, у нас же были проблемы с завершением атак. Мы доминировали весь матч, но забили только в конце. Повторюсь, сегодняшний футбол в исполнении хозяев вызывает у меня большое уважение. Хочу добавить, сегодня была потрясающая атмосфера в Днепре и когда вы выйдете в премьер лигу поверьте мы будем искренне рады сражаться с вами не сомневаюсь что с такой игрой в первой шестерке не 1 себя сможет проявить сегодняшнего дня президентом спортивного клуба днепро 1 е Максим Береза друге, э, пивовирная моя борьба с андреем Анатолійовичем русолом Я в ній переміг. Він став виконавчим директором спортивного клубу Дніпро 1 Він з сьогоднішнього дня буде управляти політикою, що стосується придбання, надбання, розвитку і всього іншого. Якщо є питання, я готовий відповісти. які Ваші функції? – А Я почесний президент. Я почесний президент. За мною ця функція залишається і вона незмінна. Які який 50%. Ми ввели Андрія Анатолійовича. Русила в склад засновників спортивного клубу Дніпро 1. Він є сьогоднішнього дня нашим партнером. І це випливає з того, що на сьогоднішній день академія Дніпро, академія Інтер, ну і всі інші юнацькі структури вони плавно вливаються в спортивний клуб дніпро 1 Відродження українського футболу, повернення українського вболівальника на трибуни. От давайте так, сьогодні я в першу чергу хочу подякувати вболівальникам, які прийшли на трибуну. Ми, ми тримались достойно. Я і ще раз хочу повторити: я знімаю капелюха перед футбольним клубом Шахтар. Це флагман на сьогоднішній день європейського футболу. Але ми підемо іншим шляхом, ми йдемо іншим шляхом. Ми базуємося на українських футболістах. Дякую. І на українських дітях. Це саме головне для нас. Vamos torando polhar